Харьков, Днепр. Это всегда задорно, горячо и в той или иной мере скандально. Так вышло и на этот раз. Еще за неделю до матча Днепр-1 заставил изрядно понервничать своих болельщиков, минимально уступив на генеральной репетиции в закрытом от посторонних глаз контрольном поединке с запорожским «Металлургом». Результат, понятное дело, вторичен, но вопросов и опасений было предостаточно. Впрочем, в лагере Днепра никакой паники не наблюдалось. Готовились очень долго, 4 месяца как э, длится уже межсезонье с последней игры. Э -э -э уже и зима прошла, и весна, очень долго действительно ждем эту игру. Все время держали в уме. Скажем так, перед нами должочек висит, но нужно взять реванш. Я думаю, завтра будем стараться это сделать. Можно сказать, что мы завтра побачим такую репетицию на майбутний сезон украинской премьер Я думаю, и нам, и э, Харьковской команде очень бы в это хотелось верить, э, но в любом случае все будет зависеть от нас, э, поэтому... Э, мы очень этого ждем. Э, и Абсолютно все, все в команде, думаю, все наши болельщики тоже ждут, что на следующий год команда будет в Премьер-лиге. Тут, как говорится, не поспоришь. Премьер-лигой живут и в Днепре, и в Харькове. Слобожанская столица показала, как соскучилась за большим футболом. Да, и кропотливая работа менеджмента Харьковчан заслуживает всяческих похвал. Более 22 тысяч болельщиков на трибунах в первой лиге, да еще и в наше время, это результат более чем достойный. Клуб працював над цим, працював ще з листопада. Ми е, працювали з е, усіма верствами населення і в місті, і в області. І тому такий результат. Заболівальника, по-перше, треба з ним працювати, по-друге, його треба любити. Люди, люди відгукнулися, за що їм велика вдячність. Волею календаря именно в первом матче весны соперникам выпала возможность решить стратегические вопросы. Днепру с комфортом оторваться в случае победы или же наоборот. Металлист подберется вплотную к лидеру. Также, как и все болельщики, я тоже этот матч жду с большим интересом. Сложно сказать, какая будет игра. Да, там пятиочковый отрыв есть. И понятно, что эта игра нужна и металлисту, который будет играть в родных стенах с сумасшедшей поддержкой. Вот. Также и Днепру, который понимает, что если в случае удачного исхода, он увеличит свой, свой отрыв от ближайшего преследователя. И в одной, и в другой команде у меня много друзей. И как бы предпочтение я не буду никому отдавать. Я буду... Ну, как бы я буду переживать за болельщиков, которые, я думаю, что захотят получить в этот вечер как бы удовольствие от хорошего матча. Поэтому я думаю, что какой-то феерической игры ждать не стоит, потому что все-таки это весенний футбол. Я думаю, что трибуны погонят металлист вперед. Вот, то есть будет много борьбы. Я не думаю, что после зимнего перерыва там будет очень много футбола. Жду интересной игры. Понятно, что за матчами Днепра следил, каждый матч смотрел в Турции. Из Турции здесь ездил на базу, ну не здесь, не про Петровский смотрел, не пропускал ни одного матча. За металлистом меньше следил, но э, следил в прессе, кем они усиляются. В принципе, ну я и Сашу нам хорошо знаю, вместе играли поэтому общаемся с ним. Примерно понимаю, что они хотят, как они хотят, как они будут сегодня играть. Вот, еще раз повторюсь, ожидаю очень интересную игру. Ну, первые два места, тем более у Днепра долг перед металлистом. Вот, Днепр усилился качественно, скажем так, игра. Внушает оптимизм, поэтому сегодня ожидаю хорошей игры с наличием голов. Я скажу так, что по уровню мастерства и по наличию футболистов в команде, класс, Класс футболистов. Все-таки искать Днепр выше. Конечно, будет большая проблема. Это отсутствие Кравченко. Я знаю, что у него травма. И он не успеет восстановиться к этой игре. Но на стороне металлиста будет такой молодежный, юношеский задор. Поддержка болельщиков. Вот. В плане мастерства, я думаю, что все-таки искать Днепр где-то немножко выше, чем металлист. Но металлисты – командный дух, командная игра. Болельщики, поддержка трибун ажиотаж, то есть даже сложно спрогнозировать, какой будет результат. Кто будет во что играть сегодня? Ну начнутся шахматы, понятно, что Дмитрий Станиславович неоднократно в интервью говорил о том, что Днепр как бы и устроить ничья. то есть бежать никто не будет вперед особо. Вот будет выжидательная тактика. Но мы знаем, что у Днепра есть футболисты, которые бегут, то есть быстрые, поэтому где-то контратаку, думаю, что могут реализовать. То есть, ну хотя, хотя стиль, стиль Днепра мы знаем, да, играющая, играющая команда, интересный футбол показывает, поэтому. Металлист будет, скажем так, трибуны гнать будут. Металлист вперед, Непр попытается этим воспользоваться. Без Кравченко, насколько это серьезно? Кравченко потеря для Днепра это безусловно, но в Днепре есть футболисты, которые могут его заменить. Но еще раз повторюсь, без Сережи, конечно, сложновато будет. команда Скрава и команда без. Было ли переживание, что от капитана нет в команде? Конечно, было переживание. Краво это капитан, как сказать, можно сказать, вожак ста и через него многое движется в нашей команде. Ну, тем тем не менее, сегодня его не было с нами. Он был с нами в раздевалке, переживал за нас на трибунах. И ну думаю, и без него мы достойно выступили. Стартовый состав Днепра без лидера выглядел следующим образом. В воротах Юрчук, квартет защитников Романюк, Лопыренок, Логинов, Шаповал. Трио в центре Загальский, Снежко, Когут. Группа атаки Назаренко, Кузык, Кулиш. Как и предполагалось, со стартовым свистком трибуны погнали металлист вперед. И уже к пятой минуте матча Торсида разочарованно выдохнула. Стандарт с нескольких метров не удалось замкнуть Калюжному первые минуты показала и настрой, и энергию, и хороший прессинг, тяжело нам было справляться с этим напором. На момент харьковчан гости ответили комбинацией кузы кулиш когут Однако удар Игоря пришелся в Поспелого. Парню понадобилось какое-то время, чтобы прийти в себя после нокдауна. Едва отдышавшись, металлист снова в работе. Подача Загальского с углового и вновь удар в исполнении Когута. На этот раз мяч угодил в руки Коневцеву. Похоже, стандарты не столь козырь металлиста, сколько проблема днепра один. И если в первой попытке для гостей все обошлось. Вторая подача привела к голу. Навес Ямполя. Поспелов уводит опекунов, а рванувший Жданов решает задачу. 1-0. Логичный экстаз в недрах ОСК «Металлист». После успешного старта, так же как быстро закипев, хозяева остыли, потому как придя в себя, гости буквально заперли харьковчан на их половине поля. Блестящую передачу Загальского на Кузыка в итоге прервал защитник. Далее Когу для начала оказался вне игры, а чуть позже Игорь откликнулся на фланговый прострел, но и здесь пробить не дают. В 27-й минуте прессинг гостей дает такие свои плоды. Защитники Харьковчан не уследили за Назаренко, обокравшего недодачу Жука на голкипера, которому ничего не оставалось, как сбивать Александра в штрафной площадке. Там просто Даня подскользнулся. Ну, такое бывает. Ну, это футбол, от ошибок никто не застрахован. Там, ну, это даже не ошибка, а ну, случайность. Правильно выдавал, ну, Даня подскользнулся это пенальти. А вот от красной карточки Коневцева спасли новые рекомендации для арбитров. Двойное наказание уже не в моде. В точке подошел Кулиш и лучший снайпер лиги по-профессорски восстанавливает статус-кво. 1-1. Теперь уже гостевая трибуна имеет полное право на свою порцию позитивных эмоций. Далее в матче произошел эпизод, вызвавший немало споров и, безусловно, наложивший отпечаток на весь поединок. Когут идет в рисковый подкат и взлетевший в воздух Гринкин приземляется на игрока Днепра. Шипы плотно прошлись по лицу и шее футболиста. А арбитр, как сейчас модно говорить в динамике эпизода, зажег красный свет перед игроком металлиста, хотя сам момент выглядит, ну, как минимум, неоднозначно. Почему? Ну, к сожалению, мы ничего не можем с этим поделать, поэтому ну, нет, я не вижу смысла об этом говорить, потому что там слава Шевчук на всю Украину возмущается, толка никакого. Ну, ну смысл, смысл об этом говорить. Мне тяжело судить, ну следы у кого-то есть на лице, на шее от шипов, поэтому я не знаю, надеюсь на то, что судья был объективен. В этом моменте. Как здоровье, потому что действительно видно и по лицу, что досталось тебе в том эпизоде очень круто. Ну, ничего, вроде нормально, но чуть скула начала напухать. Ну, досталось за этой игрок и получил красную карточку. Я говорю, так ты там прыгаешь? Он говорит, да, но ну, он там наступил. Я говорю, а куда, а куда ему деваться? Ну, он убрал ноги. Если если Бранкин ноги не убрал, то там, момент, пока ну, я смотрел э, на телефоне. Если Бранкин э, ноги не убрал, он бы ему ноги сломал. Ну, а куда было Гранкину деваться? Ну, опять, это ж, это не в нашей компетенции, поэтому мы не будем об этом. Тебе было ближе видно, может, там было красное прямо, но там очень спор. Я не знаю, мне решать, он, судья видел все. Единственное, что обидно, ну, наверное, и нам, да, и Днепру, наверное, тоже. Э, все ожидали, да, праздника футбола, а... No, powiedzmy tak. не совсем он получился. Сейчас на пресс-конференции главный тренер говорит, что ну, соперников говорит, что ну, готовились к игре, готовились дать бой. И, в принципе, в начале все у Харькова получалось. Но, ну, опять же, все, все ссылочки на то, что судья сломал эту игру. Как ты присоединяешься к такому, что игра могла бы сложиться по-другому, если бы металлист играл бы ровными составами? Я думаю, игра была бы зрелищнее. Как бы она сложилась, я не могу сказать. Мне кажется, после пропущенного гола мы перехватили инициативу и забили гол. И дальше нагнетали. В какой-то степени, да, может эта красная карточка сломала их, ну ни в коем случае не нас. Как бы там ни было, металлисту пришлось час играть в меньшинстве. И если в этом же туре в Луцке авангард каким-то образом в девятером смог обыграть Волынь, то в Харькове на подобный подвиг нужно было еще крепко постараться. Первый тайм замыкал мощный выстрел Загальского. И вновь на пути мяча вырос защитник металлиста. Перекур. Уже в дебюте второй 45 минутки гости дожимают, как показалось, поплывший металлист. Комбинация Назаренко шаповал кулиш кузык завершается ударом Ореста. Рикошет, мяч в сетке. И это 2-1 в пользу Днепра. Тотальное преимущество на поле приводит к перспективным стандартам. Удар Загальского уходит выше перекладины. Далее Логинов находит передачи кузыка. Удар слета не стал откровением для Коневцева. А спустя 5 минут все тот же кузык завершается комбинацию партнеров. Однако и в этом эпизоде голкипер Харьковчан сыграл надежно. Стоит тогда должное, металлист мог перевернуть ход событий с ног на голову. Чуть ли не единственный раз во втором тайме, добравшись до владения ИСКА Днепр-1 и заработав угловой, харьковчане показывают, насколько неприятны стандарты. Вновь в центре эпизода Жданов. Юрчук в деле, звон стойки, на этот раз обошлось. Тяжело было, мы оборонялись большими силами, много сил потратили, выбегали, пытались, старались выбегать в контратаке, но что получилось? Здесь бы Саня, если бы забил бы большое везение, нам бы, думаю, счет бы чуть-чуть был другой. После пропущенного мяча мне показалось, мы взяли игру под контроль или противник уже играл по счету или. Наша игра заставила их сесть. Использовали ошибку, когда защитник отдавал мяч назад вратарю, забили гол, и потом, мне кажется, удаление действительно очень тяжело обошлось для команды противника. Мы полностью завладели территориальным преимуществом, может быть, не так много моментов создавали, но... Хорошо контролировали контратаки противника. Забили второй мяч не без доли везения. Не дали противнику создать какую-то контр-игру. Хотя удар после углового Жданова был действительно опасным. И опять удача была на нашей стороне. Горяинов бросает в бой новичка Фабиньо. Однако легионер, судя по всему, полностью растерялся в таком антураже. И кольцо забыл снять, и бутсы подобрал не по газону. Двумя словами, парень перегорел. Понимаете, он неплохой футболист, но ну, надо будет сказать переводчикам, чтобы ему эти шипы купили побольше. Он неплохой, он хорошо обращается с мячом и неплохая скорость. И мы рассчитывали, что может в каком-то моменте он там сможет убежать обыграть. А там у него на пальце кольцо просто он его заклеивал. В итоге Дне 1 академично довел матч до победы, взяв не только реванш за домашнее поражение в первом круге, но и отцепив конкурентов в гонке преследований на 8 пунктов. По большому счету сегодня уже отцепили металлист 8 очков. Это серьезно для такой команды, как СК Днепр-1. Ну да, это была лобовая игра. Мы готовились к ней больше, чем какой-либо другой. Много теорий было и целенаправленно ехали за победой. Понятно, там кто-то говорил, там ничья нас устроит, но мы в своем коллективе внутри понимали, что у нас устроит только победа. Нам надо было реабилитироваться после поражения в Днепре. Это самое главное, наверное, на сегодняшний день, что мы долго ждали этого матча, долго к нему готовились. И получилось сделать то, к чему мы долго так долго шли, добыть три очка. И я считаю, показали достаточно хорошую игру. И то, что планировали, ту установку, которую планировали, я считаю, что мы все выполнили. Очень довольны победой. Она была очень важна с стратегической точки зрения оторваться от преследователей. Теперь мы понимаем, 10 туров осталось, 8 очков это уже какой-то отрыв, но все равно нельзя расслабляться, нужно двигаться вперед. Разница 8 очков. Можно ли уже говорить, что металлист как главного конкурента отцепили и теперь главное не, ну, скажем так, не делать фокусы до конца сезона самостоятельно самим себе? Ну да, впереди еще остались достаточно непростые игры, много команд, с которыми, я считаю, будет тоже нелегко. Но сегодняшняя победа, я считаю, нам добавила уверенности. И это очень хорошо, что мы добыли этих три очка, потому что отрыв 8 очей намного комфортнее, чем 5. Поэтому самое главное не допускать ошибок, не терять очки там, где мы их не должны терять и выполнять ту задачу, которая перед нами стоит. Привет всем тем, кто не безразличен к нашей команде, к нашему труду. Это победа для вас. После финального свистка радость одних перемешалась с гневом других. На проклятие и банальное хамство с трибун гости вежливо улыбались, предложив гурбиянам посмотреть на табло. Цифры не врут, и, как говорил Мэттер, результат все там же на табло. Всегда здесь ласково встречают, и вот эти возгласы, вот эти крики, они были до начала матча. Добавляет ли это агрессии для того, чтобы ответить, скажем так, и ответить по футбольному? Ну, прежде всего, забивать это всегда приятно, вне зависимости где, когда и с кем ты играешь. Ну, было очень приятно. Я считаю, что нашей победой сегодня мы закрыли рты многим. Те, которые нас засвистывали до игры, те, которые, которые кричали, наверное, не очень красивые слова в наш адрес. Поэтому самое главное, что игра закончилась победа и еще одно табло, поэтому тут больше нечего сказать. Неудачное решение судейское. На мой взгляд, повлияло на конечный исход. К сожалению, не получается реализовать. Будем дальше работать над этим. И я думаю, в скором времени у нас все получится. Нужно двигаться дальше. Еще сколько у нас там? 10 туров еще, так что еще все впереди. У Харьковчан действительно отличный тренер, симпатичная команда и крутая поддержка. Самое время сконцентрироваться на игре, не искать оправданий в заговорах и прочих моментах. История помнит много разных мутных эпизодов. Ну, так тоже ведь история, верно. В Харькове результат нужен уже сегодня, потому как Колос, обыгравший Прикарпатье, совсем рядом. Авангард, показавший, как играть на победу в меньшинстве, да и другие команды не прочь попробовать себя в элите. Увы, но не все всем достойным и желающим найдется место в УПЛ даже в таком грустном, как сейчас. Далеко не всем. Это еще не, не конец, думаю будет и не потерять, думаю еще все возможно догнать. Там стоит кубок первой лиги, красивый, но тем не менее чувствуется запах премьер-лиги все-таки. Ну наверное основная наша задача это попасть в премьер-лигу, поэтому конечно же хочется выиграть этот кубок, поднять его над головой и Вийти туди, куди ми довго йдемо. Може бути, прямо відсюди заберемо вот цю чашечку? Не, ну, давайте почекаємо трошки, там потім розберемося. Я не хочу випереджати події, але я хочу привітати Харков, у них досить гарна команда. Я знаю силу нашої команди, ну, вона, звичайно, об'єктивно сильніша. Е я хотів би знову повернутися до тієї теми, про 5 там команд першої ліги, які на сьогоднішній день набагато видовищніші всієї УПЛ. Я вибачте, але це правда. На сьогоднішній день Харків, Дніпро, Оболонь, Колос. Вони волинь достойні представляти вищій лізі український футбол. Я скажу, що на сьогоднішній день це була окраса, це була перлина вищої, вищої ліги. Це гарна була гра. Днепр в превосходном расположении духа возвращается домой. Ну а в качестве послесловия возвращаемся к эксперту матча. Все-таки тема расширения УПЛ, как показывают игры первой лиги, для многих специалистов остается актуальной и логичной. Может быть, я не знаю многих нюансов, но мне кажется, что даже для болельщиков и для чемпионата, мне кажется, что было бы лучше, и еще в то время, когда я работал главным тренером металлиста, мне казался этот вопрос достаточно решенным и необсуждаемым, что будет расширение команд, и пять команд должны были э, пополнять Премьер-лигу. Вот. А потом зимой, я так понимаю, было принято решение, что одна напрямую выходит, да, и там потом стыковые матчи. Ну, я же говорю, я не силен в этих куларных моментах, может быть, там люди в Федерации знают что-то больше, но мне, конечно, хотелось бы, чтобы все-таки э, Премьер-лига была расширена. Я немножко не понимаю вот эти игры там... В в четыре круга. Я, ну, честно говоря, я всегда играл по другой схеме. Там 16-18 команд. То есть вот то, что сейчас, мне это, ну, мне это не особо нравится, если честно. Я бы хотел, чтобы все-таки э, расширение было. В премьер-лиге играло больше команд.